Вот так заводится. Пробег Лады там 500 с чем-то километров. 648 уже, ничего себе. Вот таким образом она заводится. Какой-то металлический стук одноразовый при заводе на холодную. Интересно, проверится, не проверится сейчас. Я думаю, было слышно, кажется, был стук где-то сзади. Металлический такой. Тынь. Появился совсем недавно. Машина постояла полтора где-то часа. Опять заводим. Ну, если было слышно на камеру, то опять, в принципе, был какой-то небольшой металлический стук. И опять создается впечатление, что это где-то сзади с выхлопной трубы.